на поле танки грохотали, «Василь, блядь, проповзе, блядь. Ну, такое вот. А я же думаю, о, сейчас попробую что-то сделать. Василь на пузе проповзе. На пузе проповзе, да, было таки. Это же из перепелицы, Максим перепелицы. Да, да. Я вас чуть послухаю, потому что я чуть-чуть очень сильно занятый. Я чуть-чуть очень сильно занятый. Да. Молодец. На картошку сейчас надо спустить, что привезли. Танюха там заказала, купили. Ну, правда, не знаю, почем, блядь. И, ну, и так на кухне там. Поприготавливать собакам, поразрезать печенку, там, шмонку, поделить, в морозилку кинуть. Капец. У нас Рути. на столичке э, морковка дороже чем в ВТБ блин, оптом дороже, чем в ВТБ в розницу. Серега, да, у да. меня собаки едят то, что знаешь, как сказать, ну каждую, вот через дня три, да, вот Танюха приносит свежую. Вот сегодня она принесла, ну как, привезли там, она на работе-то, три килограмма печенки вот сегодня привезли. Вот это три килограмма буду сейчас кусочками резать им на халку, короче, понял? Свежая печенка, ага. сегодня свиней забивали. Ну, у меня родственница, у нее там свой бизнес, у нее мясной магазин. И не каждый человек такое ест, как, как собаки. А сколько у тебя собак нет? Пять. Не у я себе? Да. Плюс, вот смотри, варю им, варим им печенку, куриные шейки, понял? Кашу. А Хоть бери мать. самому кушай. <сöring> да. <сöring> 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 так я бывало пробовал, ну, реально, ну, что там пробовать, оно там, ну, вкусно, ну, реально. Чем, ну, естественно, вкусно, блин, нифига. Смотри, какую нибудь комбикорму, блин. А каша да покупная вот это, что мы ну и варим себе кушать, ты понял? Вот это в пакетах, вот это запечатано. Mm -hmm. Так правильно же, члены семьи. Да. Тоже ж кормишь их, блин. Что самое. Не, Нет, ты знаешь, на самом деле очень тяжело. И это не то, что мы их там, ну, так просто судьба жизнь сложилась, что у нас ну пять собак. Это не то, что мы их специально завели, понял, а потом думаем, как кормить, ну просто так вот, ну, ну так вот в жизни случилось, что, блядь, оказалось пять собак. Не то, что мы хотели, но так получилось, понимаешь? <связать> и, и все. Ну такие, блядь, что это прям быть? Да. Нам в неділю, блин. Наваливали, наваливали, котят, блин. Там котята, блин, маленькие, блин. Кошка привела там в селі, Забирайте, забирайте, да, там две кицьки такие красивые, прикольные, блин. Две чи три черные. Кто я цей? Кажу, ты шо, блин, какие кицьки ще, блин? Це ще своя квартира была, блин. На съемный не хочу, блин. Это вообще, блин. А тем более собаку в квартиру, это, блин, частный дом, да. А в квартиру, блин, я дивлюсь, как людей выгуливают, блин, каждый ранок встают, идут, блин. Непогано и самому, блин, выгуляться, блин. Ранку, але... Не одно. В квартире это не то. Это как у меня товарищ мой, Серега, ну, мой шеф, понял, где я на работе работал, мы и, ну, и доси с ним дружим, <паспал> там все дела. <как> и он рассказывал, как тоже За хотел раппи. завести собаку в квартире, он сам, ну, с города, с Харькова тоже. А -а -а. И говорит, тут вот, у пацаном был, говорит, и маме, папе, говорит, ой, хочу собаку, а тут еще со у соседа ж собаки, понял, там, по подъезду или по чем там, по этажу. Тоже же говорит, ой, Гриша, я тебе там, ну, короче, подгоню там. И, ну, я же, говорит, начал своих пилить собаку, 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 блядь. И тут, говорит, осень, идет дождь. Холодрыга уже такая, знаешь, рано утром. И тут, говорит, ну, батя зовет меня, говорит, иди, Гриша, иди сюда. Я же, говорит, подхожу, блядь, он говорит, посмотри в окно, не <laughs> понял, <laughs> и сосед же этот выгуливает собаку, короче, понял, а, а, -а, а там уже, говорит, чуть ли не снег идет, холодно, дождь, блядь, и говорит, э -э, ты этого, ты этого, как, говорит. Говорит, вот мы заведем собаку, ну, каждое утро тебе вот предстоит в любую погоду вот это вот гулять. Ты хочешь этого или нет? И я, говорит, реально, ну, посмотрел за окно и понял, не, ну, в городе, в квартире, ну, мне этого, ну, не надо, короче, понял. И так меня охватит да, батя переубедил его, короче. Я, говорит, подумал, да я лучше, блядь, посплю там, понял, шетелек. не, ну правильно, мы ж покупаем собак, знаешь, дети, да, вот собаку, собаку, будешь гулять с ней? Да, буду, блин. Ну, наиграл, ну, блин, наигрался, блин, и собаку и все. И родители дивлятся за ней, ты понимаешь, блин. Да, ну, это... Такие. Я скажу надо свою квартиру иметь. Да не, квартиры не, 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 не. Ни в яком разе. Ни котов, ни собак, что ж не хочется. И тишина, что все замолкли. А я думаю, что... Сейчас я, сейчас, секунду, блядь. Рубаю дрова сухой. Я б, Я думала, я одна. Буряки купаю з телефону. <реш> Сашка, наверно. Сашка, наверно, пішов рукавички одівати, да? Вже трохи, блядь, треба поприбирати, бо горіх вже обсі. Так, а ну швидко обновили командне сердечко. Нема, не той телефон. Блядь. Так, хто обновив командне сердечко? Нема. Не той телефон, у вас і останнє. обновил. Да, какая... Все, телефон, стресс, стол заходите. А кто то людей, там у вас и нема эфира, будем тут сидеть. Нема, Потом нема, нема, пилю... нема. Пилюли, Я Гончаренко, сука, сидит тут, блядь, с самого ранка. Нас. Короче, включаю. О. Сейчас, блядь. О, все. <laughs> Короче, тапаю за всех. <laughs> Давай. Там автокликером не надо. Чего? А ты что, скачал себе автокликер? Да давно уже. Боже, я даже не знаю, что это такое. Ну, он бачишь. Неадекватка. Автокликер можно? Автокликер. Можно. А Можно. Там буквы не пишут, конечно. Клітером не можна, клітером да, не не можна тапати. Клітером не можна. Клітером то похуй. Можна клітером. Клітером балакали включается. Балакали, балакали, добалакалися. балакали Ой. У них пишем на его фронті немає, так що аплітером не надо тут тапати. У меня так настроєно, що можна. Шляпою тапайте. до вас. І що ти Да. І у нас тапи, е, а... На Ану, ну, печенька, подивись у нас, хто там у нас більше всіх натапав. Максим у нас який сидить. Так, а ну-ка я вас подивлюся зараз. Ану подивись, хто більше всіх натапав. Хто зараз буде пристібатися? Та кого не будемо. Серый, конечно. Так, Сашка 975 показывает лайкосики. И, а, и это автокритер. Ого, Юра, два и 2. Молодец, Юра. Так, пока Юра Серый, а ну-ка, ну. Сейчас глянем тебе. Угу. Серій 741 лайк. Нифіга так, серий, що це таке? А бігом руки гріть. Так, а ну, гора. О, гора, 1, 1, ану лора. Лора 1,6 і шість. А ну-ка быстріка дві руки грин. <реку> так, Олег рубає дрова. Олега, навірно, не будемо дивитися, да? Так, Олег... Олег надо пропустить.